Олександр Туз, автовласник першого серійного електромобіля Тропіка, розкажіть, будь ласка, ви знаєте автомобі... автомобілі сріні в електромобілі із якого року у вас Тропіка сьомого сьомого року, так? А, але вона випущена у в кінці Так, да, 80-х років. Це автомобіль 2015 року. Яка різниця? Я <решен> Да. Честно говоря, технически никакой. По комфорту, вот. может Ну, по комфорту понятно, но тропика это ростер, то есть там нет крыши. Угу. Когда дождь шел, то было... Я раз в град попал, было не весело. Все угу. были и под глазами. Понятное дело здесь есть кузов, понятное дело здесь... Ну, разная ну... целевая направленность автомобиля. Понимаете, технически здесь стоит асинхронный двигатель, которому 70 лет, да? Mm -hmm. Когда придут на вентильный импульс, но опять же, вентильный импульс на выдает 98 КПД, этот выдает 92%. Yeah. Учитывая, что она в 30 раз ездит, то есть в одном из 30 раз у нас вот эти 10%, ну, то есть mm -hmm. реально... А вот по разгону, по тому, по ходовым характеристиках, хотя, например, 150 км на запас ходу. понятное дело, что мяч, тропика, это очень жесткая спортивная подвеска вот ну по приемистости тропика тоже было очень приемисто mm -hmm. Mm -hmm. То есть, ну, все электромобили вот первые 60 километров они очень приемисто все хорошо потом конечно мощный ДВСник после 100 километров вас нагонит mm -hmm. Ну, зрозуміло, что тропика это спортивный родстер, а это больше таки не седан. Ну, вот на каждый день, то есть соотношение цена-качество, на мой взгляд, наилучший. Uh -huh. Лиф все таки он дороже, так. он меньше в салоне. Угу. Ну, на пятерку дороже. есть то -то для такси вы уже это еще. Что... Однозначно, пассажиры это сзади следят, тут места больше. Угу. Раз. Машина мягче, за счет того, что у нас есть багажник, так, разрисовка, так. и там аккумулятор. находится аккумулятор. Потом, конечно, автомобиль мягче, просторнее. Ну и у таксиста, наверное, есть еще финансовая составляющая. Если он на пятерку дешевле, то, наверное, он быстрее купится. Угу. Абсолютно. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а що забороняє зараз роз... верніше, не дає розвивати електротранспорт в Україні? Ну високі пошини <гумі> реально тут що на 40% становиться становить автомобіль дороже. Ну, це больно для автовласників. Абсолютно логічно, якщо ми самі не випускаємо. Получается, каждый автомобиль с ДВС, вот, допустим, Лана, скупленный за 150 тысяч, он на 2 миллиона вывезет в бензин. Поэтому давайте определимся, что мы пытаемся, эти там 40 тысяч гривен на растаможке, вот мы сэкономили, а 2 миллиона убили. они Как, как тут дурак, который, чтобы найти звенящую монету, взял, спалил бумажку, знаете, чудную историю, а там, кажется, 500-гривневая купюра Ну, то есть, вот так и мы. На мой это абсолютно глупость. Надо взять калькулятор. И, ну, как во, во, во втором классе дети учат, что больше значит. На мой взгляд, что 2 миллиона значительно больше, чем там 40 тысяч. Конечно, нужно 2 миллиона оставлять в стране, а не mm -hmm. разумело, дякую вам.